первые дни это очень эмоциональные дни, потому что, по себе я помню, соскучились за тренировкой, за общением, за, за работой по большому счету. Так что в этом плане проблем никаких нет с настроением. Слава Богу, да, все, кто приехали, единственное, Сережа Чеботаев бегает по кругу. Сейчас мы видим, он сейчас он занимается по индивидуальной программе, но это не критично и как бы в этом плане рабочие моменты. И я могу даже сказать в сравнении с собой, сейчас более профессионально футболисты подходят к своей профессии. Это однозначно. А, насколько компьютеризация помогает сейчас при подготовке? Ну, конечно, футбол не стоит на месте, и по большому счету, большие различия сейчас, если больше. В прошлом больше было акцент на физическую подготовку, то сейчас больше мы игровых упражнений, так тактикой больше занимаемся. Конечно, помогает. И вы, вы сами видите, сегодня мы проводили тест ее. И здесь мы камеры снимали и через компьютер запускали программу. В этом плане, конечно, очень помогает, потому что раньше, если мы брали, можно сказать, пальпацией пальцами, секунды ручными секундомерами, то сейчас все через компьютер можно очень качественно. и объективно узнать состояние физическое футболистов. как долго будет длиться вот этот первый этап? Вот самый тяжелый, наверное, для футболистов. Вы знаете, самый тяжелый этап это был в отпуске у них, потому что у каждого была своя программа, и было очень важно ее выполнить. Потому что, судя по всему, по их состоянию, и они очень профессионально, еще раз повторюсь, подошли, они пришли подготовленными. Раньше, в мое время, мы наоборот приходили в отпуске с отпуска приходили, нам надо было восстанавливать все свое физическое состояние, и это был очень сложный этап. Сейчас же, по большому счету, мы этот этап на, на их сознание мы даем, и они приходят более подготовленными, чем мы на первом этапе. よろしくお願い